Привет, рукодельники! С вами Мэри Вуд, и вы на канале Главный Рукопопик. В этом видео я буду рассказывать, как я делала фрезерный стол своими руками. Самое главное, что я расскажу о всех проблемах и трудностях, с которыми я столкнулась, которые не очевидны обычному обитателю маленькой мастерской. Ну или такому рукопопику, как я. И я надеюсь, это видео поможет вам не совершить таких же ошибок. Я начертила область, которую нужно выфрезеровать. Ширина подошвы у меня 171 мм, 19 мм фреза. 171 минус 19 – 152 мм. И 152 делим на 2, получается 76 мм. Это расстояние, на котором должны располагаться направляющие для фрезера. На этом расстоянии от заданной линии. Надеюсь, я понятно объяснила. Еще важно учитывать, что многие фрезеры имеют несимметричную подошву. Имейте это в виду. Такое дело. Я сначала хотела использовать вот такую фрезу. Но опять забыла, что ей нельзя заглубляться. Можно только от края до края вести. Какая-то бестолковая фреза. Вот. И поменяла на другую. А другая оказалась больше, чем вот эта. Шире. И получилось так, что весь паз больше теперь. Как это исправить, я пока не знаю, и насколько это критично. Но пишите свои предложения в комментариях, я обязательно все прочитаю. Честно. Ну а пока продолжаем.
любимая рубрика «Косяки Мэри». Как обычно, я не могла не накосячить. Рукопопики не умеют не косячить. В этой тумбе располагается перегородка. Вот она вот здесь идет, потому что в этой части должны быть у меня выдвижные ящички для фрез в дальнейшем. И что вы думаете? Я забыла про наличие этой перегородки. Отмерила расположение пластины ровно посередине, что повлекло за собой некоторые трудности. Левая часть фрезера упиралась в эту перегородку. Буквально на сантиметр. В общем, пришлось повандальничать и выгрызть огромную дырищу там. Это не отверстие, это дырища. Ну, теперь все помещается. Но если бы я подумала об этом заранее, я бы сэкономила себе 40 минут. И это бы все не смотрелось настолько ужасно. Но ничего страшного. Главное, не повторяйте моих ошибок. И еще одно. Этот паз я фрезеровала по деревянной рейке, что было очень опрометчиво. Рейка, хоть на первый взгляд и ровная, на самом деле она немножко волнообразная. И, конечно, весь паз повторил неровности этой рейки. И направляющую вот эту пришлось забивать туда, просто заколачивать с адскими усилиями. И, скорее всего, она немножко даже деформировалась. Вон те направляющие я делала по металлическому алюминиевому профилю, трубе. То есть установить каретки туда будет не проблема. Вот сюда, скорее всего, она точно не зайдет и будут какие-то проблемы. Но из-за того, что здесь у меня будут располагаться только всякие гребеночки, ничего страшного. Но все равно не нужно фрезеровать по предмету, в ровности которого вы не уверены. При креплении пластины не лучший способ крепления на саморезы, но у меня другого нет. А теперь проверяю, не цепляется ли края. Давлю в одну сторону, в другую. Никакой ступеньки нет. Вот здесь вот может быть капелька. И сейчас пошлифую, и все будет хорошо. Ну что, пришло время все пошлифовать. Шлифовать я буду эксцентриковой шлифмашинкой от Ryobi. Она у меня уже больше года. Купила я ее прошлым летом, а сейчас уже конец октября следующего года. Хоть она и самая недорогая, она отлично справляется со всеми моими потребностями. Я ей шлифовала вот эти стены, вот этот стол, все другие деревяшки и даже заборные столбы. Единственное, нужно учитывать, что шлифовать нужно обязательно с пылеудалением, иначе ваша шлифмашинка сломается. Нужно за ней следить, как и за другим любым инструментом. Постоянно проверять и очищать от пыли. А чтобы пылище не летело вам в глаза, нужно использовать штатный пылеотвод или пылесос. Циклон. Большой циклон или маленький циклон. Это, кстати, тоже циклон. Вот здесь даже нарисовано. Я его, кстати, когда покупала, многие в комментариях писали, что эта штука у них постоянно отваливается. Я не знаю, как она может отваливаться, если она очень плотно там сидит. То есть мне нужно очень большое количество сил потратить, чтобы ее сюда закрепить. А как она может отваливаться, я вообще не представляю. Наверное, это какие-то вандалы. Вот. И это она не до конца еще дошла. Не до конца. Я не могу ее никак вытащить даже. Ну, то есть, это наоборот... О. Ну, то есть, это наоборот хорошо, что она плотно сидит, не может отваливаться. А сейчас я начала пользоваться пылесосом. Хоть мини-циклон тоже достаточно хорошо работает. Ой, там даже пылище. Выводилась. Вот видите, какая мелкая пылька. С пылесосом, с большим циклоном гораздо удобнее работать. Прям вообще. Ну, а видео
про него есть на моем канале. От чего-то я все прошли в машинку, да прошли в машинку. Потому что она и будет разыграна в конкурсе. Спонсор этого конкурса – компания «Все инструменты». Она предложила мне провести такой конкурс для вас. Надеюсь, вам понравится, потому что условия мега простые. Нужно быть подписанным на мой канал и на канал «Все инструменты». Это первое условие. Второе условие. Ваши подписки должны быть открыты, чтобы мы видели, действительно ли вы выполнили эти условия. И третье условие. Написать комментарий к моему прикрепленному комментарию под этим видео, абсолютно любой. И 29 ноября в 19:00 по Москве я там напишу слово «стоп». И тот комментарий, который окажется последним и выполнил первые два условия, и станет победителем. То есть вы напрямую можете влиять на конкурс, а не просто какой-то рандом и удача. Ну а я все равно пожелаю каждому из вас удачи и обязательно напишите в комментариях, нужны ли вам в дальнейшем еще такие конкурсы. Это же абсолютно для вас бесплатно и вроде как интересно. И есть реальный шанс выиграть что-то. Вот здесь сошлифовалась неровность пластины. Вот эти два краешка были чуть-чуть приподняты. Но мне кажется, это из-за не совсем качественной заливки. Но смотрите, она спокойно отшлифовалась вот такой крупной наждачной бумагой. И все. Теперь ровненько. Давайте проверим еще раз. Идеально. Надеюсь, вам понравилось это видео, и оно будет действительно полезно. И не забывайте ставить лайк этому видео, чтобы просто поддержать мой канал. Ну и, конечно, подписаться, если вы хотите увидеть продолжение.